Произошла беда. Съехал снег с крыши. И очень-таки довольно-таки много его съехало. Пойдем заводить трактор. Будем вычерпывать его. Для начала нужно завести Ниву. Клемму накидываем. Так, где ключик? Магнитофон запел, блядь. Ебучий капот. Музыка нам тут не нужна. Что, назад же не покатится? Все. Потому что мало ли. Здесь стояла сигнализация, и аккумулятор посасывает. Но теперь запуск трактора. Так, вот он, старичок наш стоит. Проверим сейчас, есть ли заряд в аккумуляторе. Лампочки светят. В кабине тоже светят. Значит, как-никак, но что-то там есть. Стоял он долго, наверное, недели 3. Сейчас впускной коллектор. Немножко прорыва. Получше было.
Дым синий. Как будто бы что-то горит, блядь. Короче, музыка есть. А, блядь. Заползаем по тихой.
почти подходит день к концу. Сейчас вот эту фугу закидаю. Все. Вот там вот скопившийся снежок. Вон он. Это все, что я отсюда перевозил. Вот так вот. Миллиметраж там, блядь, вообще. Все, короче, почистил все, малеха. Тут скрипнул. Последний ходарь делаю. И все, и рабочий день заканчивается. Сегодня поработал прилично. В общем, решил я не загонять пока мисс трактор. Сделать эту трубочку, шланчик. И потом уже загонять. Поэтому сейчас отвязываем дверь на место. Опа. Закроем ее. Это куда-нибудь засунем, чтобы не мешало. Так, нам нужна отвертка плоская. Автовоз. Так, плоская отвертка, желательно. Какая-нибудь такая вот. В общем, снял я шланчик. Сейчас узбечонка ему сделаем.
Вот он. Посюда. И поставим обратно. Вот и загнал ее трактор. Загнал, блядь, загнал. Малеха даванул, блядь, на полочку. Весь солидол попадал, блядь. Осталось обратно загнать машину. Машина у меня чистая, поэтому надо хорошенько ноги вымыть, чтобы приспустила. Что такое АвтоВАЗ? Что это такое АвтоВАЗ? Каждый третий конструктор пидорас. Чертофон что-то не поет, но похоже. Чё? Что такое АвтоВАЗ? Что это такое АвтоВАЗ? Блять, я выезжал, был полный. Это называется АвтоВАЗ. Что такое АвтоВАЗ? Пластмасска непонятная. Диффер включен. Чик. Диффер выключен. Ну, в смысле, сцепление отжимаешь. Рычаг на себя. Диффер включен. А это пониженное, повышенное. А вот это передачи. Первая, вторая, третья, четвертая, пятая и реактивная. На реактивной я из гаража выезжаю обычно. Так, ну что, поехали. Обратно. Откуда приехали? Вернемся, тут попробуем. Чик. Диф включили, чтоб не пробуксовать тут. О, блядь. Сугроб жопу зацепили. Что-то там так бешено прыгает у меня по кабине. Да, с камерой, конечно, разворачиваться. Такое себе удовольствие. Че, окно все запотело, блядь. Там то ли бензин плюхается, блядь. А, ну, кстати, что-то пахнет бензином. Поймутся. О! Хе-хе. Лол. Ну на этом все. Пока-пока. Все, пока-пока всем.